Представляю вам 3 коротких истории, рассказанные женщиной, которые лишний раз убеждают, что после смерти душа умершего человека некоторое время находится среди нас. История первая. В 90-х умерла соседка со 2-го этажа нашего дома, ненадолго пережив своего супруга. Моя бабушка при жизни дружила с ней, и вот пошли мы на сороковины. Соседка, как я уже сказала, жила в квартире со своим супругом, и я даже не знала, что у них есть дети. И вот дочери соседки во время кухонной суеты между подачей на стол блюд решили выяснить, кому из них достанется квартира. Так вот, прямо во время их ссоры на кухне начала прыгать проволочная сушилка для посуды. Да так, что часть посуды попадала на пол. Потом резко все прекратилось. И форточка, что была открыта, с такой силой захлопнулась, что все удивились, как это стекло не разбилось в ней, хотя никакого сквозняка не было. Нужно было видеть лица спорящих из-за квартиры дочерей умершей соседки. Все с осуждением смотрели на них, не могли потерпеть и проводить мать по-человечески. История вторая. После смерти моей бабушки прошло некоторое время, но 40 дней еще не было. Как-то раз, придя с учебы, я решила погладить белье и поставила включенный утюг на гладильную доску, чтобы он как следует прогрелся. Утюг был старый, без регулятора, с 1,5-метровым проводом. Поставить-то поставила и благополучно о нем забыла, так как отвлеклась на какое-то другое дело. Пришла в себя и вспомнила об утюге, когда раздался сильный грохот. Забегаю в комнату, а там на полу подошвой вниз стоит утюг. Но вилка из розетки почему-то выдернута и лежит на гладильной доске. Хватаю утюг, он горяченный, но линолеум почему-то цел. Как так получилось, не понимаю. Если бы утюг сам упал, то длины провода хватило бы с избытком, и при падении он бы его не выдернул. Но провод спокойно висит себе на доске. Будто его выдернули и повесили, а утюг аккуратно, но с ужасным грохотом поставили на пол. Если гремел не утюг, то что тогда? Утюг-то старый, раскаляется чуть ли не до бела. А может, эта бабушка так дала знать своей внучке Растяпе, что надо быть аккуратнее и не забывать о таких вещах, как включенный утюг. История третья. В 1997 году умерла моя двоюродная сестра. Умерла неожиданно и быстро. Перебегала через дорогу и упала замертво, остановилось сердце. На тот момент ей было-то всего 17 лет. Хоронили ее в подвенечном платье и фате. Глядя на нее, невозможно было и подумать, что она мертвая. Она будто бы спала и выглядела очень красиво. Мать ее, моя тетя, просто сходила с ума от горя. После сороковины мы были разбужены сумасшедшим звонком в дверь. Прибежала тетка с бледным лицом, вся трясется. Ей приснился сон. Ее дочь идет ей навстречу и, улыбаясь, говорит, что все у нее хорошо. Там, где она находится сейчас, все замечательно. Единственное неудобство – это подвенечное платье с кучей юбок, мол, ходить неудобно. Просит она у матери дать ей одеть сарафан. Может, кто помнит, в 90-е были в моде короткие шифоновые двухслойные летние сарафаны на тонких бретелях. Вот такой был у моей сестры. Мать ее во сне мечется в суматохе, говорит, как я его тебе передам-то? Покойная говорит, что, мол, передай с мальчиком, и называет имя и адрес того мальчика. Тетка проснулась и мигом к нам, благо живем мы в соседних домах. Мы с мамой собрались и пошли с ней, сначала за сарафаном, а потом по указанному моей умершей сестрой адресу. Подходя ближе, чуть не сели на землю. Возле подъезда стоит крышка детского гроба. Тетка моя в истерику и обратно собралась было убегать, но мама моя ее останавливает и уговаривает довести дело до конца. В общем, нам рассказали, что пятиклассник перебегал дорогу, и его сбила машина. Объяснив родственникам мальчика свою абсурдную на первый взгляд ситуацию, тетка получила согласие и разрешение положить сверток с сарафаном в ноги покойного. Оттуда мы шли на ватных ногах, как пришибленные. Чуть больше месяца спустя мы были опять разбужены настойчивым звонком в дверь. Открываем. Забегает тетка и говорит, приснилась ей, ее дочка в том сарафане. Благодарит, что передали, и ей там теперь удобно ходить. Только потом до нас дошло, что вчера были сороковины того мальчика. Передал, значит, посылку. Царствие им небесного. Подписывайтесь, ставьте лайки и оставляйте свои комментарии.